Давайте сегодня отправимся на киндер-рыбалку. Самый лучший улов ранним утром, как только взойдет солнышко. Закидываем удочку. Смотри, уже клюет. Это киндеры с игрушками из мультика «Тачки». Давайте попробуем выловить всю коллекцию игрушек. Ух ты! Это автомобильный эвакуатор Мэтр. Очень смешная машинка. Закидываем удочку. Ничего себе, опять клюет. Снимаем обертку. Какая игрушка будет следующей? А это вилочный погрузчик Гвида. Незаменимая машинка. Быстрее закидываем удочку, пока все киндеры не уплыли. Ого, пустая консервная банка. Выкидываем ее в мусорку. Она нам точно не нужна. Достаем следующий киндер. Какая игрушка нас ждет? Нам попалась полицейская машинка «Шериф». Он следит за порядком в городе. Как красиво под водой, сколько пузырьков. Потрясем киндер. А что тут? Ого! Это гонщик Молния Маквин, главный герой мультика. Опять неудача, зато мы немножко очистили озеро от мусора. Какой хороший улов! Наверняка мы сможем выловить все киндеры. Открывай быстрее! А это маленький желтый автомобиль. Его зовут Луиджи. У нас остался последний киндер. Мы его точно поймаем. Ребята, как вы думаете, какая игрушка нам попадется в этом киндере? Это Чика Хикс или просто Гром, соперник Маквина на гоночной трассе. Какая машинка вам понравилась больше всего?